прямом эфире информационная программа «Вести. Чеченская республика». В студии Рамзан Абуев. Ассаламу алейкум. Министр спорта России Олег Матыцин прибыл в Чеченскую республику с рабочим визитом. Он принял участие в открытии новой площадки ГТО. Она предназначена для выполнения нормативов Всероссийского культурного комплекса «Готов к труду и обороне». Программа мероприятия была обширной, и Адам Магомедов поделится информацией о местах, которые посетил федеральный чиновник. Официальные лица региона во главе с председателем правительства субъекта Муслимом Хучиевым встретили министра спорта России и его заместителя Одесса Байсултанова, которые посетили республику с рабочим визитом. Первая точка, на которую отправились чиновники, стал мемориальный комплекс славы, где Олегу Матыцину рассказали о тяжелом периоде для субъекта, о том, какую роль сыграл в становлении мира первый президент Чеченской республики, герой России Ахмат Хаджи Кадыров, о его жизненном пути и значимости для народа. Почетный гость оставил памятные слова в книге пожеланий. Дальше новая площадка ГТО, предназначенная для выполнения нормативов Всероссийского культурного комплекса «Готов к труду и обороне». Заниматься на ней сможет любой желающий. Министр по физической культуре и спорту Иса Ибрагимов выступил перед собравшимися с приветственным словом, отметив, что подобные объекты будут открыты и в таких городах субъекта, как Гудермес и Аргун. Хотелось бы сказать слова благодарности министру спорта Российской Федерации Олегу Васильевичу Матыцину, а также непосредственно человеку, который вложил душу и помог нам в постройке данных объектов, Одессу Хасаевичу, который всегда нам помогает. Олег Матыцин высоко оценил вклад руководства субъекта в развитие спорта и отметил, что все эти условия создаются для подрастающего поколения, которое в будущем перехватит инициативу и продолжит приносить пользу государству. Мы здоровая нация, и вот в ваших руках молодого поколения, будущее и Чеченской республики, и нашей единой большой многонациональной страны. Я вам желаю быть здоровыми, всегда быть победителями, гордиться своей республикой, своей страной. Молодые спортсмены продемонстрировали свои навыки. Площадка построена в рамках федерального проекта «Спорт. Норма жизни». В его задачи входит увеличение количества занимающихся физической культурой жителей России до 70% к 2030 году. На сегодняшний день цифра составляет около 55%. Эта программа привлекает все больше и больше внимания россиян. Больше 20 миллионов уже стали участниками этого направления. И рад, что в республике также этому проекту уделяется большое внимание. Чиновники осмотрели и стадион «Ахмат-Арена», который вмещает в себя более 30 тысяч зрителей. Генеральный директор спорткомплекса Магомед Мацуев рассказал о его истории и достижениях. На данный момент стоит вопрос реконструкции объекта. У нас много стадионов построено новые именно к чемпионату мира. И после чемпионата мира, соответственно, хочется нам соответствовать всем новым стадионам, которые построены после нас. И, соответственно, требует и немного качества технологий, качества оборудования, качества инновационных решений. После официальные лица оценили ход строительства Центра спортивной борьбы имени Рамзана Кадырова. Его общая площадь составит более 20 тысяч квадратных метров. Основную часть будет занимать многофункциональный зал со зрительскими трибунами на почти 2000 человек. Рядом же уже построен и первый полноценный крытый футбольный манеж в Чеченской республике, который находится неподалеку от многофункционального спортивного комплекса «Ахмат-Арена». Крытый футбольный манеж рассчитан на 300 зрительских мест. Он позволяет заниматься футболом в любое время года и при самых разных погодных условиях, что позволяет увеличить количество тренировочных часов и повысить качество подготовки спортсменов. Помимо всего, здесь в здании предусмотрен и зал, оснащенный тренажерным оборудованием и спортинвентарем. Следующим пунктом посещения стала мечеть Сердца Чечни, одна из самых больших и красивейших в Европе, а после строительная площадка школы тенниса. Она будет состоять из двух частей. Административное здание с площадью 14,5 на 75 квадратных метров и крытый корт с площадью 45 на 75. На нем можно будет проводить соревнования международного масштаба. Напротив же находятся спортивные бассейны, один с площадью 33 на 25
25 и глубиной 5 метров со специальными вышками для прыжков. Второй же олимпийский стандарт с площадью 50 на 25 и глубиной 2 метра для плавания на скорость. Вокруг также поставят трибуны для зрителей. Адам Магомедов, Маусар Хаджиев, Магомед Ахматов. Вести, Чеченская Республика. Чеченская Республика всегда славилась своими спортсменами в самых разных видах. Об этом заявил Олег Матыцин, министр спорта России, на встрече с профессиональными спортсменами и любителями в региональном министерстве по физической культуре и спорту. После общения те, кто вносит значительный вклад в развитие этой отрасли, наградили юбилейными медалями от профильного федерального ведомства и благодарственными письмами. Слово Наталье Депутатовой. В Министерстве спорта и молодежи Чеченской Республики министра спорта Российской Федерации Олега Матыцина встретили в торжественной обстановке. Перед началом мероприятия на большом экране был показан видеоролик, рассказавший, как в последние десятилетия развивалась спортивная сфера региона благодаря мудрой политике руководства во главе с Рамзаном Кадыровым. Безусловно, спорт играет важную роль в жизни нашего общества. И благодаря усилиям, личному примеру, поддержке Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова мы показываем высокие достижения, результаты. Безусловно, это при непосредственной поддержке Министерства спорта Российской Федерации. Мы сегодня можем гордо сказать, что в республике спортивная отрасль активно развивается. Спасибо большое. Олег Валерьевич отметил, что в Чеченской Республике наиболее активно по стране процветает спорт. Регион всегда славился своими спортсменами в самых разных видах. Более 50% населения ведут активный образ жизни. Инфраструктура находится на очень высоком уровне. Очень благодарен главе республики Рамзану Ахматовичу Кадырову, правительству республики за внимание к реализации федеральных проектов на территории республики, за достижение показателей, которые определены в стратегии развития физической культуры и спорта 2030 года по обеспечению инфраструктуры, по вовлечению людей всех возрастов в занятия спортом. И у меня нет никаких сомнений, что совместными усилиями и федерального правительства, регионального правительства, фонда, который здесь активно работает имени Ахмата Хаджи Кадырова, мы в ближайшее время реализуем с единственной целью сделать жизнь людей в республике комфортной, чтобы каждый мог выбрать тот вид спорта, который ему по душе. Мероприятие продолжилось в формате вопрос-ответ. Гости обсудили на встрече наиболее волнующие спортсменов и простых граждан спортивные аспекты во всей стране и, в частности, в нашем регионе. Какие на сегодняшний день именно могут быть предприняты шаги для увеличения количества уличных площадок на территории республики в целях привлечения максимального количества населения к здоровому образу жизни, к занятиям физической культуры и в том числе массовому спорту? У нас два федеральных проекта сегодняшний день: спорт нормы жизни и бизнес-климат «Я выбираю спорт». Плюс те в рамках государственной программы развития инфраструктуры, федеральной адресной инвестиционной программы на основании тех заявок, которые подает республика. С нашей стороны мы надеемся, что эта программа будет продолжена. Федеральный проект «Спорт», вернее, не «Спорт нормы жизни», а «Бизнес-принт. Я выбираю спорт» тоже 100% будет продолжен. И в соответствии с заявками республики мы будем продолжать поставку и оборудования в школу, и строительство физкультурно-оздоровительных комплексов, ну и, соответственно, открытых плоскостных площадок. Министр Чеченской Республики по физической культуре и спорту Иса Ибрагимов отметил большую роль в становлении и процветании спорта в нашем крае главы региона Рамзана Кадырова. Хотелось бы сказать в адрес Минспорта России слова благодарности за ту поддержку и помощь, которую вы всегда нам оказываете, и всегда с нами на связи, и решает наши проблемы. Наш брат, дорогой старший брат Адес Хасаевич, который контролирует именно развитие спорта в Чеченской Республике. Руководителей федераций и спортивных организаций региона наградили юбилейными медалями, посвященными столетию образования Министерства спорта России. За вклад в развитие спорта были отмечены благодарственными письмами руководители спортивных центров и подведомственных учреждений, а также те, кто вносит посильный вклад в становление и укрепление этой отрасли. Спортивная сфера в нашем регионе является одним из приоритетных направлений. На сегодняшний день в Чеченской Республике активно развиваются более 50 видов спорта. Уже построено еще в активном строительстве около 2000 объектов. Каждый год открываются новые стадионы, спортивные клубы и школы. Наталья Депутатова, Ислам Ибрагимов, Вести, Чеченская Республика.
Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова провел в Гудермесе благотворительную акцию. Она приурочена к началу благословенного месяца поста. Рамадан символизирует идеалы добра, милосердия и сострадания. Он объединяет людей и вдохновляет заботиться о ближних. Мадина Нусалчиева поделится, сколько людей получили помощь. Уже традиционно в месяц Рамадан региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова организовывает денежную и продуктовую помощь нуждающимся, а также проводит массовые ифтары. Исключением не стал и 2024 год. Благотворительная организация провела очередную масштабную акцию в Чеченской Республике. Одним из получателей стал город Гудермес. Дай ему большое-большое здоровье, его матери, его сыновьям, его семье, полностью его семьи. Дай Аллах ему здоровье. Самое главное, здоровье ему. Больше нам ничего не нужно. От него только его здоровье нам нужно. И все. В рамках акции в городе всего было роздано 7 тысяч кур и 21 тысяча буханок хлеба. На одного адресата в наборе 1 птица и 3 буханки хлеба. المرغب تاعها هور دينا حور إذا سمع شو مرغب سيرت شو دعوة تدرشة إشتا بوتشخ بالسا بوخ ودعور بوش وإذا سير واشتغل ويمخناس دائم دوش وسانة شدار أوبا دول داشير ودول إشتا سانة شدار بعملوشة وقر حلا ويموخك إشتا فلسطين دول حلا أوكرانيا دول حلا بوسم نيا طولن بوش دار دي كنستيز دول خا مصو ووش من دار عاش دول خا والحمد لله رب العالمين. Списки с нужными именами составляются заранее и очень тщательно, чтобы никого не упустить. Отношение к такому делу является максимально серьезным, а семьи, попавшие в трудную жизненную ситуацию, безмерно благодарны за постоянную помощь и поддержку. Акции будут продолжаться, помогая тем, кто остался в трудной жизненной ситуации. В месяц Рамадан каждый нуждающийся получит частицу добра. Мадина Нусалчиева, Ислам Нацуров, Ахмед Хизриев, Вести, Чеченская Республика. Сегодня, когда народы нашей страны противостоят коллективному Западу, отстаивая право жить по своим вековым традициям, необходимо продемонстрировать единство. Об этом заявил депутат Государственной Думы Адам Делимханов на встрече в Урус-Мартане с лидерами общественного мнения. Мероприятие было посвящено предстоящим выборам президента России. Избирательные участки уже готовы к историческому событию. Репортаж Амины Тупилаговой. Чем ближе дата предстоящих выборов президента страны, тем активнее проводится работа с населением. Депутат Государственной Думы Российской Федерации, куратор 4-го сектора Адам Делимханов прибыл в Урус-Мартан, дабы пообщаться с лидерами мнений. بچه آمد حاجی چیز آدرس ونیا داخل لانشوینا واسي شو وأما بركته خاشي بيوت اشتغل شتغل بالقيمش ويدوجا بالقيمش مش حلاوة خلي شياتر. В сегодняшних реалиях, когда Россия противостоит практически всему миру, отстаивая свое право жить по своим устоям, страна должна продемонстрировать сплоченность, отметил в своей речи Адам Делимханов. رمضان حاجي بركته ويقوم بركته هندو ويتم برتعبش ويدحيتشي ويسي لارنتالم да президент страны قيل правительство дум بيات ملخلشي طبعا طابوسل بدوش نقطي دوبوش ملخش متى حقيقة بشه ويش دينهما ويش قومهما لرده يشولش دحيت نقوي да خديك نحيق مدولوي. Жители района понимают всю ответственность, ведь однажды правильно сделанный выбор привел регион к миру и процветанию. А от грядущего мероприятия зависит будущее всей страны. Поэтому в принятии важного решения очень важен каждый голос. خارج مش بيلبو دان ولا تعصن أرد ولا وي درس وقتي دقة شين ديك لوش وي تنخ ديرشا
На избирательных участках уже установлены камеры видеонаблюдения для контроля происходящего в режиме онлайн. В целом практически все готово к грядущим выборам. Общее количество избирателей в Урус-Мартановском районе 86 213 человек. На данных выборах задействовано 43 участковых избирательных комиссии, из которых 42 постоянных и 1 временный, который находится в Центральной районной больнице. Все участковые избирательные комиссии оборудованы всеми необходимыми средствами и находятся в полной готовности. Общее количество задействованных членов комиссии 435 человек, которые полностью готовы провести данные выборы на высшем уровне. Благо, население субъекта к теме выборов относится серьезно, поэтому Чеченская Республика традиционно всегда показывает высокую явку избирателей. В регионе уже все готово к главному событию года, к выборам президента Российской Федерации. Гражданский долг каждого уже на этой неделе, 15, 16 или 17 марта, принять активное участие в данном мероприятии. Амина Тупилагова, Сайтамин Мусаев. Вести. Чеченская Республика. Председатель парламента Магомед Даудов провел выездное совещание на тему подготовки и проведения выборов президента страны. Оно прошло в мэрии Аргуна. В нем приняли участие мэр города Ильяс Масаев, представители духовенства, старейшины и сотрудники организации. Магомед Даудов напомнил собравшимся о важности голосования и выражения своей гражданской позиции, от которой зависит будущее страны. Он также выразил уверенность, что выборы, как и прежде, пройдут на высоком уровне. интернет حاشي تلفزيون حاشي مركع بيشتغل ونقول والله باش نتباص وسان لازاغيتي وناش سيكتر كوري نوتيشو هو يربون يحسن تكبرش وسمع شو شيء مغاب ديون بوشبون قصم ديون إيمن أو أربون لمانين ونحكي سلام لناس إليسي соцсети, страницы хрюш особенно суаид يعني سو أرجون شو عباش أسود بيلز يوم شوارц ديون هو دوبو إزديار دلش ديون يش وش سادة شو ديون مصو أول حال تادرج تانا ويبرش وشين هو أرات درج تعبوا جارو لا خا ويبرش تسواتي ديون سمعت حاجة توصل ورزة عمتسي أغرزن وات ديون قدر على ديونا نيوبا وديشنا حديث حق الريتش جاء التنيو كوديون طيب سوق تلوما ديون حتى وش نجح سنة وميتشر ولا وان بوصل الدنيا بارنا وحنبو ريجيون دعوة أحي باسبورت ديونا ريجستراتية ديونا أحي تعيد تعدل صار هون ديون هم شاش أو عشوة ريجستراتيين شو تاعها أحكيد على إنسان دار مدي بو تعليلوش أقلش حسان يامت هنا حاجة بالبولتيشن سبب بيكرر اليوم. В Грозный с рабочим визитом прибыла председателя Всероссийской ассоциации развития местного самоуправления Ирина Гусева. В правительстве почетная гостья встретилась с руководителем администрации главы правительства Галасом Таймасхановым, мэром Грозного Хасмагомедом Кадыровым, а также руководителями ведомств, администрации районов и префектур. Обсудили вопросы развития местного самоуправления, требующего особого внимания, и дальнейшее сотрудничество. Ирина Гусева дала высокую оценку работе региональных властей, отметив динамичное развитие субъекта. Ей передали благодарственное письмо от главы Чеченской Республики. В свою очередь, Ирина Гусева вручила медаль за заслуги в развитии местного самоуправления Хасмагомеду Кадырову и почетные грамоты отличившимся сотрудникам префектур столицы. В Грозном состоялась встреча министра по делам молодежи Ахмата Кадырова с делегацией иностранных гостей, представителей 40 стран мира. Участие в беседе с молодыми людьми также приняли помощник главы региона, министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев, министр по физической культуре и спорту Иса Ибрагимов и первый заместитель министра по делам молодежи Умар Даудов.
Собравшиеся задавали официальным лицам разные вопросы, касающиеся развития республики и ее отношений с другими странами, о достижениях чеченских спортсменов. Ахмат Кадыров отметил гордость общения с ними, пожелал успехов, пригласив их посетить регион снова. Ахмед Дудаев, в свою очередь, рассказал, с каждым из них можно наладить тесный контакт, оказав ту или иную помощь, которую гости пожелают. Assalamu alaikum. Everyone welcome here. Мы стремимся к лучшему, как и во всех направлениях. Все самое лучшее для молодежи мы будем делать. И наши цели, чтобы Министерство молодежи, как и другие министерства Чеченской Республики, стояли в первых рядах. Мы передадим вам контакты и нашего министерства, как органа, который занимается внешними связями. We share with you the contacts who decide these questions. Также контакты или лично познакомим с руководством Министерства туризма. And they head the masters of Minister Tourism. У нас есть информационная платформа, где имеется вся информация по всему спектру, по всем направлениям. Also, we have the informational search where you can find a lot of things about this. Thank you. Представители разных стран поблагодарили чиновников за теплый прием и большую экскурсию, проведенную ранее. Некоторые из гостей даже привезли с собой подарки в знак признательности и памяти о своих странах. Завершилась встреча коллективной фотографией. Я сегодня увидел амбиции таких молодых министров, которые привели такое впечатление, и мне кажется, что будущее в безопасности. Я хочу посетить в первую очередь библиотеку, потому что вся информация, которую я получаю, это в основном от интернета, и поэтому мне хочется узнать все в библиотеке. Участники Всемирного фестиваля молодежи продолжают знакомиться с нашим горным краем. Среди них молодые лидеры в различных областях бизнеса, медиа, науки и культуры. Сегодня они посетили мечеть, названную в честь посланника Творца в Шали, и святыню Сердца Матери в Аргуне. Гости побывали и в уникальном этнографическом музее под открытым небом Ширак-Отар. Лейла Муртазова об эмоциях участников от увиденного. 66 участников Всемирного фестиваля молодежи из 40 стран мира продолжают ознакомление с Чеченской Республикой. Молодые люди посетили город Шали и первым делом отправились в мечеть имени пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Каждый из них хотел запечатлеть на камеру всю красоту. Внутри они смогли еще более детально все рассмотреть. Сияющая святыня, созданная в арабском стиле, не оставила равнодушными гостей. Я очень рад, что оказался в Чеченской Республике. В медиа распространяют предвзятую информацию про субъект. Но это все ложь. Тут красиво, безопасно. Особенно понравилась эта мечеть. Использованные здесь 3 стиля очень хорошо сочетаются и выглядит все гармонично. После участники экскурсии направились в этнографический музей Ширак-Отар. Комплекс под открытым небом, в котором представлен старинный быт чеченцев, заинтересовал молодежь. Молодые люди смогли наглядно увидеть домашнюю утварь, декларативные предметы, которыми пользовались в древности вайнахи. Они старались не упускать из виду ни одну деталь. Это место вызывает у меня много эмоций. Мы посетили разные места, видели разные сооружения. Однако в этом месте чувствуешь некий домашний уют. Мне все тут нравится. Я осталась под большим впечатлением. Люди в Чеченской Республике очень дружелюбные. Это позволяет чувствовать себя комфортно. Большое спасибо вам за гостеприимство. Далее делегаты узнали еще об одной интересной мечети Сердца Матери, расположенной в городе Аргун и носящей имя руководителя регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Аймани Нисиевны. Гид подробно рассказал гостям о святыне. Они увидели, как она оформлена изнутри. Члены делегации, которые являются мусульманы, совершили в ней намаз. Это заключительный день нахождения делегации в Чеченской Республике. В рамках своего визита они посетят еще несколько значимых мест нашего региона. Лейла Муртазова, Аслан Ахматов, Вести, Чеченская Республика.
Министр по делам молодежи Ахмат Кадыров посетил торжественное мероприятие с участием делегации молодежи из 40 стран мира. Встреча прошла в рамках Всемирного фестиваля молодежи. Вечер был украшен концертной программой с выступлением артистов эстрады. Обращаясь к гостям, Ахмат Рамзанович подчеркнул, что в республике всегда рады всем. И здесь они всегда будут чувствовать себя как дома. Я рад приветствовать вас на нашем торжественном мероприятии. Мне особенно приятно, что Чеченская республика выбрана одной из региональных центров Всемирного фестиваля молодежи, который стал уникальным мероприятием глобального масштаба и самым крупным молодежным событием этого года. Всемирный фестиваль молодежи – это начало новой дружбы и взаимного обогащения культурами и традициями разных народов. И я надеюсь, что за время проведения здесь вы в достаточной мере успели ознакомиться с нашей культурой, обычаи и традицией чеченского народа. В Грозном прошла презентация витаминов «Хиламин», на которой объявили о старте продаж инновационного продукта в России. Этот уникальный инновационный нанопрепарат с усваиваемостью до 96%, что делает его одним из самых мощных средств омоложения в мире. Валентина Гусевская узнавала, почему стоит выбрать витамины «Хиламин». В Грозном прошла презентация витаминов «Хиламин», на которой объявили о старте продаж инновационного продукта в России. Масштабное событие посетили врачи, предприниматели и постоянные покупатели препарата, которые уже оценили его действие. Прилетела прямиком из Лас-Вегаса создатель этих витаминов, данной формулы, и сегодня будем презентовать. Много блогеров присутствует, врачей, гостей из соседних регионов, с Москвы, с Америки. Это новая формула, которая усваивается на 96%. Многие попробовали, пропили, остались довольными. Омолаживающий препарат производится в Америке, где он стремительно набирает популярность. В столицу республики приехала идеолог и создатель «Хиламина» Яна Вергасова и лично ответила на вопросы присутствующих. Это уникальные технологии с прямой доставкой напрямую в клетки, поэтому наша технология является уникальной, инновационной, и это прорыв в области оздоровления организма. И мы сделаем все для того, чтобы люди получали результат от наших витаминов и оздоравливались. Хиламин улучшает усвоение витаминов и минералов, укрепляет иммунную систему и снижает риск заболеваний, позволяя чувствовать себя здоровым и счастливым, независимо от возраста. Пить их можно не только взрослым, но и детям. Сама пробовала. Мне, честно, за месяц уже был результат, мне они очень понравились. Хотя я до этого очень много пила витаминов, сама я химик-биолог. Так что, да, мне очень формула понравилась, ну и состав. У меня была нехватка железа, я начала пить их, и у меня и сонливость, и усталость, все прошло. Витамины разработаны с использованием новейших технологий совместно с калифорнийскими учеными и нутрициологом. Препарат произведен из растительных продуктов, полностью халяльный. Усваиваемость 96% витаминов и минералов очень важна. Потому что сейчас постковидное время, у многих слабый иммунитет. Чуть что заболеем, первое, что у человека бывает, это нехватка витаминов и минералов. А тем более аминокислоты участвуют в огромных процессах в нашем организме. Даст Аллах, все будет хорошо, и эти витамины пойдут во благо здоровья человека. Оба препарата дают омолаживающий эффект, заметный с первого применения, восстанавливают организм. Помимо витамина С в составе есть экстракт бузины. Ягоды и цветы этого растения укрепляют иммунную систему и защищают сердце. Аминокислота лизин помогает усваивать кальций для здоровья костей. На сегодняшний день здоровье подводит многих. Я мама, как 4 детей. Очень беспокоит мне мое здоровье и внешнее, и внутреннее. Я вообще считаю, что витамины нужны каждому человеку. А их я принимаю больше, чем уже 4-4,5 месяца, и я буду их продолжать пить. Ну, да я вам так скажу, посмотрите на мою кожу, на до и после показать не могу, но я осталась очень довольной. Я не только для мам, а вообще для молодых, для молодежи. И плюс у них есть в составе хороший коллаген. А коллаген нам нужен, мне кажется, абсолютно всем.
Благодаря хиламину человек становится стрессоустойчивым, энергичным, проходит хроническая усталость, чувствуется приток сил. На презентации представлено 2 вида витаминов для приема утром и вечером. Они произведены на основе аминокислот, а в составе вечерних есть также бета-глюкан, он же мощный усилитель иммунитета. Чтобы заказать витамины из Америки прямо сейчас, обращайтесь по телефону на экранах или в официальный телеграм-канал производителя. Валентина Гусевская, Аслан Ахматов, Сайдамин Даутмирзаев, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.